Лавика, Лавика, нас смотрят люди, 17 година. часа. Oh Вечерка продолжается. Я не успела так. пофотографироваться даже с И дальше у нас, между прочим, клавиатура с меняющимися символами. Рюкзак, что зарядить все ваши гаджеты. За что у Марадоны конфисковали серьги? Ну, а еще вопрос от Лавика. Вы очень легко на него отвечаете. И эту черную чашку и запаска от нашего спонсора. А что ты там сказала про Диего Марадону? Давай начну с того, что человек не управляется со своими налоговыми. Итальянская налоговая служба реально Такий таки просить у нього Марадону. Слушай, ну камон, ж ти на огір. Він приховує свої грошики. Так він майже не з'являється в Італії, тому що якщо він з'явиться, то його просто будуть роздягати. На ожах усіх так нещодавно він приїхав. Ну, як нещодавно, це сталося у 2006 році. І з нього зняли аж два годинники Rolex. Взагалі мені цікаво, це як на одній на лівій руці то на правій, чи як це це відбувалося? А потім він приїжджає, його роздягається, ну, роздягається у лапкакберу, знімається сереж. Да, в общем, представьте, по данным налоговой инспекции, он задолжал итальянской казне более 40 миллионов долларов. Поэтому У -ху -ху! им ничего не приходится, как дожидаться Марадону и действительно раз разбирать его по маленьким крупиночкам, а позже его, значит, аксессуары выставлять на аукцион и таким образом зарабатывать хоть какой-то процент. А какой -то в статусе, взагалит, на ну, суперзирка. Ну, действительно, это и аргентинский футболист, неизвестно, неизвестно, суперзирка футболу. При цьому еще он за Барселону, за Наполе, також за Севилью. Тренировал аргентинскую сборную. Но неужели не, не нашел пару миллиончиков для Италии? Для несчастной Италии. Для помогите Италии. Помогите марадоні! Кстати, говорят, что в 2009 году на аукционе была продана его серьга за 39 тысяч. А деньги О. уже перечислены в счет уплаты налоговой задолженности. Таким вот образом расплачиваются налоговыми службами. Mm -hmm. Час разрывать шаблон. Новый бомбично кокосовий НСКФ-3 в одном, представляет микс креативных выноходив, фантастичных гаджетов и кульных IT-проектов стартап-шоу на М1. Часто мои друзья называют меня сумчатой твариной, потому что я постоянно <laughs> нахожусь с сумкой, а самая сумка рюкзаком, поэтому это моя новина. Я не отдам тебе. Отже, справа в том, что нарешті сделали специальный рюкзак, который будет заряжать все наши гаджеты. Причем их можно будет подъединить одночасно все. ноутбук, смартфон и при этом планшет. Назва этого выхода AMPL. Ток распределяется с помощью мобильного приложения. Также в рюкзаке есть еще и Bluetooth-маячки, которые будут оповещать Bluetooth. о том, что вы могли где то это сани забыть свой рюкзак, не звонить так. при этом лавике, а просто получать уведомления на свой мобильный телефон, вот так. Ну, если зважаючи на то, что, ты постоянно занимаешься туризмом, то тебе також потрібен такой рюкзак, потому что там, где ты будешь в горах, там где немає розетки, розетка, ты можешь подключаться и заряжать все свои А Короче, потому вистачить что на 4 да. подзарядки твоего есть... айфончика, или Android фона. ну значит цена вообще-то 249 долларов, поэтому даже и не знаю. И навіть подчеркнула, что цей рюкзак вот они проникны, поэтому, если вы там все свои гаджеты, он их и при этом хоть но ну, речку не пройдешь, але все же такое их можно захвачать. А вот знаешь, что рюкзаки это твое дело, мое дело это сердечки, смайлики, символы, всякие разные приятные такие вот милые штучки. Как оказалось, сейчас клавиатура действительно может быть использована полностью с нашими символами, а предлагает подобное усовершенствование а, вот, потому что именно Клавиатура фирмы Джаста будет позволять размещать любые символы на клавишах. В зависимости от запущенной программы и выполняемых задач, подсказывается с помощью каких клавиш, соответствующих пиктограмм, в общем-то, будет создано ваше сообщение. Может быть, оно будет красивыми сердечками. А и справа же... это не новинка. Просто ну... презентуется, как какая-то суперновинка, а уже есть такие клавиатуры, где можно запрограммировать все это, изменить, как вы этого желаете. И этой рожевая клавиатура специально для тебя. конечно. Также, но в любом случае данный материал уже позволяет менять и символы наши печатные, и лицевая сторона клавиши сделана из электронной бумаги Е-Линк. E Му я пропоную зараз проходити до найцікавішої частини саме цього моменту, а саме Лавіка. Питання. Вікторина, ти задаєш питання, а ви відповідаєте. Ми знаходимо два переможця. Причому один той, хто був найшвидшим, а другого той, якого обрала доля. Камери не вводяться на мене, серце починає битися в груді ще швидше. Тепер буду кстати, самолюбованням, Потому що ми узнаємо наших зрителей слідять ли за нашими. Эфирами, и в каком году запустилось впервые стартап-шоу. Итак, варианты. 2013 год, 2014 год или же 2015 год. Тот, кто был с нами все это время, точно должен знать ответ на этот вопрос и, а значит, получать наши подарочки. Освежаем память. Будем пригадывать, с кем, с кем мы сегодня спілкувалися и кто нам давал ценные порады. Отже, сегодня мы познакомились с Романом Ященко, который представлял свои проект «Полезно есть». На мой взгляд, это должны быть обязательно углеводы в первой половине дня, то есть каши, гречневая, овсяная, пшеничная, кукурузная, которые довольно недорогие. А также, что такое Белфи и какое знаменательное место сейчас популярно фотографировать вместо лица. Если селфи это вот так, вот то Белфи это я не знаю, Белфи это вот так. Правда, как это может быть? Может снизу? Честно, даже красиво. Схоже, вевторок заваршивается и закинчивается. А что с ним еще бывает? Мы опроводжаем, потому что завтра мы обысково выстренимся и изучаем усердие. Слухай, я чувствую себя капитаном очевидности. Давай, выправляй ситуацию, негайно, на лайка. Я люблю, когда он нервничает. Девушки любят, когда парни нервничают, даже самые умные. Между прочим, мы с вами каждый день развиваемся, мы вас вдохновляем, а вы нас слушаете. Это то, что происходит между нами. Такая себе любовь. Стартап-шоу завершается, но завтра мы вас ждем. Bye-bye.